Стих «Цветение». Я его написала в 2012 году, в июне, после природы, когда природа раскрылась для меня как божественная. То есть, когда я впервые ощутила в природе какое-то определенное блаженство, энергии, которая переполняет тебя. И это было цветение духа совместно с природой. Улыбкой ветра гармония льется, на кончиках пальцев блаженство смеется. Умывшись закатом, стоишь ты в одеждах из солнца. Сквозь бархат воды, растворяясь в неспешности вечной любви, развиваясь в сиянии межзвездном, сквозь все времена, обнажая сейчас нежно-розовым светом, сиянию золота отдав все секреты, открыты глаза, и сияет в них вечное лето. Сквозь каждый квант света любовь, теплым солнечным ветром, паря в волосах, до кончиков светом их напитав, идешь, плывешь, паришь в единых неподвижных небесах. Неспешное блаженство застыло на устах, улыбка тихой радости сияет на глазах. Остановившись, послушать поближе стук сердца вселенной, ты тоже им дышишь, застыв в этом вечном движении света. Я есть. Это все, что есть, то и это. Это небо и птицы с рассветом, такое простое, и ценность вся в этом. Твое бытие светом Бога одето, любовью всей жизни согрето. Позволь себе лишь просто быть собой, всем, что ты есть, и Творец расцветет ярким цветом в едином сиянии вечного света, который я есть. Ведь ты помнишь об этом. Единая жизнь пребывает в гармонии этой, тихой песни блаженства, всегда еле слышно на кончиках этой секунды допетой. Сквозь все, что мы видим вовне и внутри, поет эта радость сиянием зари, нежным трепетом сердца из глубины, из самого центра, что светит в груди. Твое солнце восходит внутри. Смотри. Капелькою росы, еле касаясь рассвета, блаженство смеется, и в вечном движении стоишь ты в одеждах из солнца.